Баруха данай баврах ватав тамид, ула умай ламим алмейн. Каулаха данай лахейну, каулаха. Кадош Габонай Сахарахем Алейну, Агиос Атавос, Агиос Исхирос, Агиос Атанатос, Элайсон Имас. Святой Божий, Святой Крепкой, Святой Бессмертной, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и пресно, и во веки веков. Аминь. Пресвята Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыка и простые беззакония наши, Святой и Завитой, исцелуй немощи наши, имени Твоего радуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Кавла, вла, минула, ура, кода, ишка, шара, яме, решит, вета, вета, мид. Улол, мэй, ула, мэйм, амэйм. Авундыш, мэй, янет, гадеш, махта, иту, малкутах. Не, отцай, нахай, канадеш, мэй, ябара. Аулан лахмадесун гананья умана, Ишваклан хайубин ухтайн, Айканадия бэхна ухайбэйн, Ватадан лисуэно, Лапасан мин бэйшу. Бо Твое и Царство, и Сила, и Слава, Отца и Сына, и Святого Духа, ныне повсякчас и на веки веки. Аминь. Tonight is in Jerusalem and for the Eastern Orthodox Church, the original Church's New Year. And the Patriarch of Jerusalem, the Greek Roman Orthodox Patriarch of Jerusalem, His Beatitude Theophilus III of Jerusalem and all Palestine, has blessed the Vasilopita, the Big Bread, for the new year 2014. Because of the Julian calendar, there is a gap, and we enter tonight as also at the Holy Sepulchre. We enter the new year, the feast of the circumcision of Jesus Christ, the feast of Saint Basil of Caesarea. O mighty God, who madest thy blessed Son to be circumcised and obedient to the law for men, grant us the true circumcision of the Spirit, that our hearts and all our members, being mortified from all worldly and carnal lusts, we may in all things obey thy blessed will. Der Yeshua Mashiach, benoi yechdo, be'av habein v'ruach ha'kodesh, Eloi meichad v'tavetamid, ulaumai ulamim, amen. There was the massacre, the murder of the saint, the children killed by Herod.
And Jesus was saved. Everyday people die in the Middle East, also in different countries, because of war, murders, ignorance, opacity to history. Also, people die in Jerusalem, and we may confide them and trust them to God, because He will raise all the living and the dead. This is why tonight I want to pray specially for a dear friend who has spent his life in Jerusalem, Henry. He died on Friday. May the good Lord give him to rest in peace and share the resurrection. So Духом мой спочили праведные души слуг Твоих, спас и упокой, сберегаючи их ублажением Твоим житей, человеколюбчий. О силе Твоей, Господи, где все святые Твои спочивают, упокой души слуг Твоих и душу слуга Твоего, Генри. Бо Ты единый человеко любишь. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Ты есть Бог, что до аду зашел, из кайданиев зяуниев звиниев, сами души слуг Твоих упокой. И ныне, и во всех час, и на веки веки, аминь. Едино чисто и непророчно диво, шо Бога бессмертного породило, того же моли за спасение души. Онею Адонай, керохас даиха, керов рахмаиха, шама, шама. Sure.
Душе и помилова слуги Божого, Енерей. Ищу проститися йому всякому при грешенію добровільному і недобровільному. Я рабу не грам, я рабу не грам, я рабу не грам. Що Господь благословив душу я, да и праведной спочиваю. Я рабу не грам, я рабу не грам, я отпущение грехов его. У Христа бессмертного Царя и Бога нашего просим. Малкейну велогейну, таку мад вихаєм на хат, кола не вторим. Вегам шела і веде логім, шелха ген. Шиглойну ми шапхим, і мавиха шерблишит, вагуха кадуш умехай, вата витамид уламе. Presentation of the Lord, which is to come. Simeon sang this, which I shall sing, both in Aramaic and Hebrew. Бешалом кедвариха, мекайо шарант, лайла явдах, марьях, матах, бешламу. Ашерихината лихнекола умут, дехо хазяйный.
Берахмай.
Духа. Амашиях каме бейна метим, Амашиях нолад бевет лаихим. Уала в Иерушалаим, Уяца в Мецраима, в Ихаза. Еварахно меколам улашон мекохона авабейн веруха кодыш веата ветамид улеомэ. Благоденственное мирное житие, здраво жизнь спасение, и во всем благое поспешение, подаже Господи, высокопреосвященнейшему и блаженному Теофилу Патриарху, Святого Града Иерусалима и сия Палестина и Святого Сиона, и всем восточным патриархам православным, и всем верующим везде по всему миру, и сохрани их на многое лето. Многое лето, многое лето, многое лето. Многое лето, многое лето.